И, ребята, всем привет, с вами Сапог. Сегодня мы будем строить костер за 1 минуту, за 10 минут и за 30 минут. Ну, поехали. Так, сначала нужно зайти в таймер. Часы. Секундомер. Так, начать. Подожди. Таймер. 1 минута. Нужно вовремя паузу нажать. Все, вот, 1 минута ровно. Сейчас мы заходим в Melon Playground. Вы видите сбоку таймер, секундомер или как? Но я называю это таймером. Таймер. Ля-ля-ля. Ну все, короче. Так, чтобы не мухлевать. 1, 2, 3, поехали. Так. Что нам понадобится? Стандартный обычный костер, вот такой вот нормальненький, обычный стандартный костер. Давай. Давай ты. И вот так вот. Норм костер. Так. Нам главное его зафризить. Какой костер без огня-то? Ну, я даже могу отдохнуть пока что. И ой! Все. Я поставил. Это лавочка. Ну вот. Приходит сюда мэр Кукуруз. Костер нужно было кирпичиками вложить. Ой, да. Ну, нормальный костер получился, ладно. Поехали дальше. Так, часы. Сколько у нас уже? 10 минут. Вон. Пауза. Там. Я думаю, у меня даже за 10 минут получится. 1, 2, 3. Так. Ну, пошли помаленечку, потихонечку. Где-то у нас эти тут палочки. Так вот положим. Еще одну положим. Нам нужно, чтобы костер был большой, хорошо горел. Больше горел, чтобы больше огня было. Давай. Но если я не успею, это будет файл просто. И получится какой-то говне. Вот так вот поставлю пока что. Мне это похоже. Вам не советую угадывать. На что-то какое-то здание, только для мелких таких вот пупулюсиков мелких. И тут комната такая. Вот так вот. Красиво получилось.
сверху у нас будет жариться яблоко вот так вот наколото. Тут будет у нас, чтобы 3 сразу чего-то кололось. Так, что мы еще пожарим? И 2 кукурузки пожарим. Ну, мне можно будет и... Хорошо, все. Хорошо. Пока что. Все, с костером закончили. С костром. Так, вот так вот делаем. И все зафризиваем. Сделали. Так, а теперь мы сделаем маленькие такие лавочки. Ну, чтобы туда поместился хотя бы человек. Вот так вот. Лавочка маленькая. Выглядит. Тут могут встать 2 человека. Тут стоит можно. Еще 2 мини-лавочки. Очень круто. Не, можно просто, знаете, как делать вот так вот. Как мы подожгем? Огнеметом. А почему? Чтобы не зажглись наши лавочки. Вот так вот. Поджигаем. Давай, костер. Не подведи! Зажигайся! Я молодец. На. Заново повешиваю. Я, кстати, который дом, где я сохраненки показывал свои, и дом показывал свой. Я просто везде вот такую кукурузу расставлю. И дом показывал, как вам делать. Ну да. Я потерял дом в то время, потому что он у меня почему-то пропал. А потом я его нашел. Так, ну что еще можно сделать тут? Тут можно сделать. О! Я придумал. Какая же ночка такая. В узле костра там, как ночью, да, знаете, шашлыки жарим. Так, побольше водочки. Алкоголь вредит здоровью. Только не пейте, пожалуйста. Это так, одна бутылочка, вторая бутылочка. Чайничек, чайник, тарелка, тарелка. Бутылок хватит. Я это еще все скопирую. Тут 3 мужика вот стоят такие. А 2 будут сидеть греться. Один будет валяться, а второй будет просто стоять. Вот так вот. У меня еще 4 минуты осталось. Ну, я, наверное, все закончил. Такой хорошенький, красивенький. Ладно, а что еще делать? Ну, можно свой что-то сделать. Свое. Да куда ложить напитки?
куда ложить напитки. Сейчас сделаем. Вот так вот. Тут будет у нас стекло стоять, чтобы было хорошо разбивать. Тут у нас будет все вот так вот проложено кирпичиками. Все отличненько проложено кирпичами. Все хорошо. Идем. У нас еще 3 минуты есть. Вы сами это прекрасно видите. Да, все хорошо пока что. Пока что все идет по плану моему. Так. А может пойти и не по плану. Так. Сейчас мы вот эту вот фигню. Оба. Скопируем ее. Я просто вот так вот тыкаю всякие английские буквы. Ну, я английский знаю, конечно, немножко. Вот. Нужно брать рукой, разбивать и пить. Бухляк. Так, снизу вот так вот подложим. Так, где у нас тут наши бутылочки? О, сейчас реклама будет, ребят. Не хочу, чтобы это... Все, ребят, реклама прошла. Реклама прошла успешно. Теперь мы ставим бутылочки. Бутылочки. Всякие бутылочки. Шашлыки мы еще там жарили, наверное. И будем шашлыки там жарить. А что я шашлык не нарисовал? Ну, свой. Даже мини-бар вот такой вот. Ну что, а под лавочками мы спрячем для защиты. Пистолетик. Пистолетик. Тут пистолетик. Тут пистолетик. И тут пистолетик. Ну все, чтобы всем хватило пистолетиков. 1, 2 пистолетика. 3, 4, 5. 5 пистолетиков и 5 человек. Теперь я все это скопирую себе. Уже так мало секунд. Все, у меня теперь он есть. И мы можем такой второй поставить. Но я пока что не буду ставить. Ну, у нас... Ну, что? Наверное, все. А, нет. 2 дерева с арбузами. Ставлю тут. Для декора, ребят. И... Сейчас... Хочу музычку услышать. Тук-тук. Все. Ну, вот эти 2 деревья я себе вот сюда не скопировала. Ну, пофиг, я могу сам их поставить. Так, вторую такие ставим. Все хорошо. Мужик такой... Я что-то захотел там пиваса. Пойду возьму-ка. Ну, там у нас этот пивас. Так, сюда. Пошутил. Можно не разбивать, можно взять кирпич. Чё? Ладно, берем кирпич. Давай сюда. Да какой кирпич? Ну все. Отпилили бошку. Как работают настоящие люди. Я тоже захотел. И я.
я здесь возьму. Ну ладно. Дальше, ребята, у нас идет 30 минут. Видео будет длиться 30 минут. 30 минут. Там. Костер за 30 минут. Я сделаю какой-то охеренный костер и сделаю свой мини-Макдональдс. Продолжу. Все. Все. Ну что мне тут мелочиться? Вот так вот берем. Оп, сейчас будет реклама. Сейчас мы быстро ее удалим. Бамс. Тим. Ах, муха. У нас так полно времени. То, что мы можем просто вот так вот пол целый вот так вот построить. Вот так вот, как пол. Как пол выглядит. И я даже знаю, что мы будем там жарить. Вы, наверное, до этого догадываетесь? Но в конце вы это увидите. Я его как вкусную свиночку зажарю. Нет, свиней я не ем. Не люблю свиное мясо. Но вот другое. Конечно, не в реальной жизни, а в Малинплей. Тут мы тоже вот так вот поставим всякие вот такие вот штуки. Чтобы было красиво. Горело все больше и больше. Загоралось. Вы, наверное, сейчас догадываетесь, что я буду жарить. На букву Ч. Человека. Какого же человека? Ну, Мелана. А не. Кукурузу. Она же нам еще попкорн, да. Мы ее еще привяжем. Вот так. Будет большая вот такая вот фигня для человека. Сейчас мы эту всю конструкцию вот так вот зафризим. Так вот. Кукурузка. Подвешивайся. Так, ладно, где наши цепи? Цепи. Вот цепь. Тебя зажарят, понимаешь? Не умирай, кукуруза. Бедная кукуруза вообще. Ну а что, на лавочке я могу потратить нормально. А что лавочки-то делать? Сразу возьмем 2 стула, прифризим. По 2 стула, даже по 3 стула. У меня времени полно. Я буду еще там строить. Теперь мне их нужно прифрить. Так. Ну все, ты скоро поешь. Я скоро есть буду. Что построить? Как придумал? Какой-то маленький домик. Они тут будут спать. Ну, мини-палатка типа будет.
Сейчас будет реклама. Бабых. Мини-палатка такая. В эту палатку можно будет заходить. И кушать всякие фрукты. Это будет выглядеть как моя крыша дома. Но это реально выглядит как крыша дома. Так, где у нас это вот? Ну, мы постараемся. Сделаем как можно лучше. Вот так вот мы сделаем. Потом я эти палатки скопирую и поставлю их везде. Тут будет лежать и подушечка. А, мы все равно поставили. Гиря. Ну и все. Тихо, палаточка. Вот так вот палаточку мы берем. Все зафризиваем. Я сейчас ни черта не понял, что происходит с палаткой. Вот так вот пусть она будет установлена. Ну, пожалуйста. Сделайте нормальную палатку. Что с палаткой вообще? Ну, пока что все идет по плану. Тут у нас даже жить можно. Приезжайте, не стесняйтесь. Будем рады, шашлычки жарить будем. Вкусненькие шашлычки. Вот столько вот палаточек. Это раз, два, три, четыре, пять, шесть. Тут будет 6 людей. Только и кресел. Так что мы всех посадим на кресло. А говорят то, что мясо не едят вегетарианцы. Сейчас заступаем. Сейчас мы всех положим. Вылези, пожалуйста, из-под земли. Так, всех мы сейчас... Вы не будете стоять, вы будете все сидеть сейчас. И к ним капибара проберется в их палатку. Да, я сделал уже капибару. Она у меня скопирована. Только там части тела остались. Ну, ничего, капибара же все равно есть. Ну, я ее капибарой пока что называю так. А ты у нас будешь один валяться в палатке. Лежать. Ничего не делать. Голову зафризим. Будешь у нас вот так вот. Лежать и лежать. Как рыбка просто будешь. Сейчас найду костер.
Ты головой не упирайся. Сейчас подождешь, я такой буду. И тебя тоже сожрут вместе. Там будет специальный. Сейчас будет реклама, ребят. Сейчас быстренько. Там будет специальный мини-поджигатель. Внутри вот так вот костра будет. Зафризен. Лежать вот так вот. Ну, повернись ты. Так вот. Да. Зафризен весь. И будет вот так вот лежать. Это мини всего. Так, что поделать? Что бы еще? Я хотел свой Макдональдс сделать. Но не хочу. Деревья. Заспавнить забыл. Деревья. А тут на что мини-бара нет. Сейчас будет такой мини-бар. Угу. Он будет весь из стекла. Вот так вот растянут на миллион. Такой вот мини-бар. Ну, как сказать, мини. Сейчас мы скопируем это стекло. Это не то. Зафризим и скопируем. Скопировать. Там. Выглядит, как будто там миллион стекол просто сделали. Ну, вот так вот пусть выглядит. И мы поставим такие кирпичики. Это очень сложно миллион лет делать. Я это, конечно же, скопирую, потому что мои старания не передать словами. Сейчас стоп. Я тут спокойно бы жил. Кстати, насчет жил. А чё если они будут жрать свои... У них же тут целая база, да? Они будут здесь кукурузу своих жрать. Вот смотрите. Кукуруза вот туда вот будет сидеть и им поклоняться. Сидеть им дают продукты, чтобы они не сдохли и не сгнили. Тут будет все неаккуратно разложено, потому что тут будет миллион бутылок, чтобы... Это детское шампанское. И там тоже детское шампанское. Все. Детское шампанское. Не обычное шампанское, а детское. Не ломайся. Среди них сейчас заваляется коктейль Молотова. И будут пить коктейль Молотова. Реклама. Говно реклама. Я тебя переиграл. Теперь мой плейграунд сделал. Как можно видеть. Рекламу. У меня 15 минут 50. У меня 15 минут с чем-то. Руки разомну сейчас.
точно, этот ролик точно будет 50-40 минут будет идти. А я записываю? Ну да. Я уже обосрался. Вы понимаете, как я сейчас обосрался? Потому что, ребят, я сколько этот ролик записываю? Сейчас как стекло сломаю. А их сразу пристрелят. Кстати, насчет пристрелят. У нас оружия-то нет. Ну, пофиг. С оружием. Их же 6, а их... Ну, этого уже не считать, он уже сдохнет. А их 4. Получается... Пацан... Но они могут прикончить этих арбузов. Но один будет главарь, у него будет миниган. И тут и будет валяться, как лимон. Прям в самом низу, чтобы они не проломили эти кирпичи. И тут вот так вот, как дальмолдом, взорвался. У меня пипец лагает. Так, если замедленно убрать. Ну чё еще у этих партизанов? У меня 13 минут еще. Что сделать? Что мне придумать можно? Ага. Понятно. А знаете, почему 3 машины? Потому что тут могут 2 поместиться. Это 3 машины. Это раз, то есть 2, 4, 6. Да, 6 пацанов будет. Если вы думаете, я куку, мы можем вот сюда вот в тачку прям. И мы можем вот сюда вот. Они тут кушать. Такс. А что они жрать будут? Ну, жрать им дадим. 4 яблока. 4 яблока. Раз, 2, 3. 4. Еще 4 яблока. Раз, 2. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, все. Теперь всем по 2 яблока. Реклама. Гребаная реклама. Что мне сделать? У меня же тут всякие приколюхи есть. Вообще делаю, что хочу. За деньги, да. Тут будут стоять мои ручные муравьи. Они такие: мы будем работать только за деньги, да. За деньги, да. Ну и мой ручной гигант. Так. Ручной гигант. Ты вот сюда вставай. Все здесь рады, ты не бойся. Все тут будет хорошо, гигантище. Если хочешь, можешь на деревьях посидеть.
сломался мой гигант ручной. Лучше вместо этого гиганта купить 3 муравьев за деньги. Нет, даже 4. Они всех охраняют. Он такой. У него вселяется демон, блин. Сейчас я капибару призову. Вот она, капибара, капибара. Тут будут жить кости. Не, нафиг эти кости. Вот так вот просто будут разбросаны на эти кости. Их сожрали. А это капибара. Капибара. Эмпапыта, уля-ля. Где мой домик? Для капибары должен быть домик. Все, вот это мой домик. Так, вот эта же штука не ломается. Закрыл. Я себе лапку повредил. Где моя там стучка? Пацаны. Где моя там стучка в жопу? Тут будет его специальная штучка в жопу, чтобы он не умер. На. Она одноразовая. Уля-ля. И помпета, уля-ля. Можно заново? Она же по всем частям тела должен я был воткнуть. Это у нас тут открывается. Вот хвостик капибары тут лежит. Я делал хвостик ей. Капибаре. Но капибара сказала, мне не нужен хвостик, мне не нравится хвостик. Капибара хочет другой хвостик потом. Капибара заходит в домик и закрывается попой. Ну, капибара, ты меня уже задолбала. Капибара. Ну, мне нужно сделать капибару в этом темном страшном. Так, в голову воткнул. В голову. В одну лапку. Во вторую лапку. Ну и в третью. Ну и в живот. Я помпита уля-ля. Ладно. Ребят, на это все. Мы это удаляем. Что у нас в итоге получилось? Помпета улала. Сколько возьму в этот, столько и сделаю. Точно, вот эти вот все штуки я сделал. Хочу посмотреть, как он горит. Ладно, сейчас копирую это, ребят, и будем прощаться. У меня голова болит. Большие. Это моя самая большая, огромная большая постройка.
Риви положили, положили. В попу жили? Ей положили. Алло. Ладно. Ты вот мне не нужен. Ладно, ребят. Ну, я сделал, ребят, свое сделал. Ладно, ребят, с вами был Чак-Паук. Всем пока-пока. А я смотреть новый ролик А4.